Гватемале покончили с политическими дрязгами, которые продолжались несколько лет. Граждане страны избрали новым президентом комедийного актера Джимми Моралеса. Любимец телезрителей с самого начала предвыборной кампании отставил все шутки в сторону и пообещал взяться всерьез за коррупционеров. На церемонию инаугурации съехались главы разных стран. В их присутствии он принес присягу и получил президентскую ленту.